О, прикатили в Хайфу. О, такой классный у нас. Почти закат. Я дорогу смотрю. Вроде недалеко нам ехать. Разбай. Это не нам. Кайф. Отстань, Илья, что ты делаешь? Ну тут и подъемы постоянные. Именно high level для шоссейного спорта. А у тебя какой? А, 10 у тебя? Это 13. Окей. Полегчало, да? לא שובד. אוקיי, אז טעיתי טוב. בהקלדה. כן. Фух. Вот так потеть, а тут дверь открывать ужас. Смотрите, на палочке есть. Так, сейчас проверим, что у нас здесь. Я снимаю с тебя курточку и снимаю тебя на камеру, видишь? Черное зеркало. Поедем. Лава люкс. Есть одна комнатка. Цветочки. Свежий воздух. Свежий воздух. Есть еще одна комнатка. Тоже хорошо. Очень. Вот.
Типа такого, но только этот трек. А, Трек, классно, да. классно. Трек тоже топовая А рама. у меня старый, у меня 15 лет он уже. У меня тоже, это 2014 года. Виктория Шили? Витория, да, вот тут. У меня была Витория, я поставил эту, потому что Вот я такую штуку ищу. перетерлась. Вот такую штуку. Сумку такую? Да, да. Да, это must have просто, на самом деле. Должна быть. Да и вот тут тоже хорошая сумка. На руле есть тоже такие вот. Ты смотри, его нигде не оставляй. Да я в курсе уже. Особенно тут это на Адаре, это район такой. Да, конечно, конечно. На велосипедах подъехали к магазину спорта. Вы на елку не посмотрели на елку. Вообще ни на Не что не посмотрели на елку и все. Ни на что не посмотрел. Кто пакеты чая и кофе купили. Приехали в Харьков, купили кофе. Да, и стеклянные... Не, ну зато я с одноклассником встретился. И уже можно.